Здравствуйте все на канале Творческий сундучок, с вами Татьяна. Сегодня я снова в своей любимой теме ленивый боро. Эта техника не напряжная, а скорее даже медитативная. Раскладываешь лоскутики, подбираешь желаемую гамму цветов. У меня много всевозможных трикотажных обрезков и есть где разгуляться. Перед вами готовая простеганная заготовка. В качестве уплотнителя я использовала вот такое полотно. Не могу сказать его название, но наполнителем может служить ватин, войлок, слимтекс, драп от старого пальто, а также синтепон. Но при использовании синтепона стоит опасаться утюга, так как при нагревании синтепон сплющивается. Он становится плотным, плоским и упругим, что может подойти при пошиве, например, сумок или корзинок, но никак не при пошиве утепляющих колпаков. В моем случае я шью утепляющий колпак для чайника, и он будет не обычным плоским, а иметь объем. У меня уже было видео, где я шила утепляющий колпак для горшка, и я им с удовольствием пользуюсь. Заготовка моя простегана вдоль и поперек. Получились вот такие клеточки, не совсем ровные. Снизу я подложила тонкую обычную хлопковую ткань ненужную. Лоскутики на полотне я закрепляю вот таким канцелярским клеем карандаш или же использую узкие полоски клеевой паутинки. Отрезаю тоненькую полоску, подкладываю и закрепляю утюгом. Это облегчает дальнейшую работу с полотном. Перед стежкой я полотно все равно закалываю булавочками. После стежки заготовку выкроила по нужному мне размеру. Это 15 на 62. Такого же размера я выкроила подкладку. По коротким сторонам припуски на швы закрыла полосками бейки. Бейку я выкраивала из органзы. И сейчас эту заготовку я сомкну вот в такое кольцо и сострочу. Ну вот, сострочила, швы разутюжила, и припуски по краям я вручную пришила к подкладке. Срезы обработаю косой бейкой, выкроенной из трикотина, хотя в данном случае можно обработать и бейкой, выкроенной по прямой. Обработала срезы. С внутренней стороны бейку я подшила вручную, и теперь этой трубе надо придать овальную форму, примерно вот такую. Затем я положила эту деталь на лист бумаги и очертила по основанию. И по вырезанному шаблону выкроила из простеганной заготовки вот такой овал, край которого также обработаю бейкой, и в этом случае бейка обязательно должна быть косой. Вот такая деталька, и я ее соединю с основной деталью. Я соединила детали верха и нижней основной части. А перед тем, как соединить, для удобства при использовании пришила вот такую широкую петельку. Этот чехол для чайника я шила для своего дорогого родственника, который просто помешан на вкусных чаях. Он постоянно экспериментирует. У него был покупной чехол, который после первой стирки превратился в несуразный мешочек. И я решила подарить ему вот такой чехол, который держит форму и, конечно же, держит тепло. Кроме того, я выстегала под чайник вот такой коврик. Кстати, детали
Чехла можно было тоже простегать вместе с подкладочной тканью. Но я сделала вот так. Думаю, ему понравится такой комплект, потому что мне он нравится. Надеюсь, и вам понравилось. Если это так, не пожалейте лайки, пишите комментарии, получайте уведомления с помощью колокольчика. Я с вами на этом прощаюсь. До скорой встречи.